Всем привет! С нами Валентин Сипавин, трехкратный восходитель на Эверест, вице-чемпион мира 2013 года по ледолазанию и просто хороший человек, который мне очень интересен как личность. Привет. Валентин, почему горы? Вот что ты чувствуешь, когда находишься в горах? Почему ты туда ходишь? На самом деле это еще такая детская была мечта, не устаю это повторять, что еще в 6 классе мне подарили первые книжки про горы, и я, видя этих еще на черно-белых фотографиях людей на стенах, людей с ледорубами, представлял себя, вот многие мечтают быть летчиком, посмотрев какие-то мультики, еще что-то. Я уже с 6 класса или с 5, я уже не помню, мечтал стать альпинистом. Причем мечтал настолько серьезно, что когда поступил в университет, сразу пошел на секцию альпинизма, ну и все, осталось, стало только катиться дальше по наклонной. Вот. Ну, горы, потому что там все по-настоящему, все честно, любая фальшь сразу выплывает наружу, и на самом деле подчас бывает сложнее в городе, и это воспитание горное, оно иногда в городе даже мешает. То есть, особенно в наш век, когда у нас там мир лайков какой-то там, мир электронных соцсетей, ну, иногда бывает сложно. Но я в горах себя чувствую как дома. И Вот какие страхи у тебя появляются, когда ты идешь в горах? ну, как таковых страхов нет. Больше всего это страхи объективные. Ну, я разделяю на объективные и субъективные. Субъективные, когда просто ты там переживаешь, нервничаешь. А объективные, это когда что-то может пойти не по плану, вне зависимости от тебя. Обычно это больше всего я боюсь грозы и камнепадов, ну и лавин. Потому что предугадать можно, но гарантировать, что не попадешь в грозу где-нибудь на Казбеке, нельзя. И очень страшно. Меня пару раз било статическим электричеством. Это очень, скажем так, нехорошее Неприятно, ощущение, да, и очень неприятно. Даже не хочу проверять на себе. И, соответственно, как бы всегда, работая гидом, я очень переживаю за людей, которых я веду в горы, потому что, повторюсь, безопасность и жизнь – это самое главное. Ни одна гора не стоит, там, не то что жизни человека, она не стоит там отмороженного пальца. Вот, поэтому я всегда переживаю там за группу, за клиентов, ну и сам иногда боюсь. Угу. Потому что это может случиться на самых нетривиальных горах, на самых, казалось бы, безопасных. Там вот Аконкагуа, ну там некуда падать, там нет трещин. Но мы когда-то попали прямо на вершине в такой жесткий шторм, что мы просто уползали с вершины, выбрасывали лыжные палки в разные стороны, потому что били молнии каждые 20 секунд. Мы там уже хотели кошки выбрасывать. Ну, было не жалко, там кошки стоят $100. Было не жалко просто отстегнуть, выбросить, лишь бы там, ну вот, это инстинктивные страхи. Ну, они бывают. Ну, вот именно когда бьет молния вот прямо вот, ну вот где-то, а не здесь. И это очень иногда страшно. Да, я тоже не первый раз слышу от альпиниста, что в горах гроза, когда бьет в гребень, в ледоруб, куда угодно, это самое страшное, что может быть в горах. Ну, если, одно из самых страшных. и если ты не лавин, попадал, конечно. то лучше не попадать. Да, то есть надо уползать куда-то, там бежать. Просто отваливать. Да. Нужно куда-то спрятаться. Чему тебя научили горы? Ну, в первую очередь, человек, отправляющийся в горы, должен понимать, что это терпение. Потому что терпеть нужно практически всегда. Терпеть холод, терпеть голод, терпеть жажду, терпеть жару, терпеть физические нагрузки, то есть не ныть там, вот почему мы идем, когда мы сядем посидеть. Вот поэтому человек я очень терпеливый и в жизни, в общении. Ну, я терплю до последнего, чтобы там не попортить отношения. Там. Ну и, соответственно, горы учат дзену, особенно высокие. Я приезжаю с Эвереста, вот сейчас, там уже несколько лет, я приезжаю, ну, я ответственный как бы человек, на самом деле, по жизни, но какие-то суета, она немного напрягает, и ты начинаешь к ней относиться немножечко так, ну, уже чуть-чуть сверху. Понятно, что когда нужно там бежать навстречу, ты договорился, да, нужно быть пунктуальным. А все мелочи там, ну, не получилось там, ну не получилось. Любую фальшь в горах видно, и видно издалека, видно непрофессиональным взглядом. И сейчас люди, которые ходят в горы, это все понимают и
У меня есть несколько групп, скажем так, постоянных клиентов, которые вывозят корпоративы для того, чтобы проверить, там, допустим, своих топ-менеджеров. И, соответственно, после каждой поездки я вижу, что отношение к этим людям меняется, кого-то увольняют, кого-то, наоборот, повышают. Ну, то есть проверить в команду лучший способ — это где-то в экстремальной ситуации, ну, то есть в том числе и в горах. Как вершина вот, может изменить жизнь альпиниста? И может ли вообще изменить? Любая или... Ну, вообще, да, вот, либо какая-то больше, какая-то меньше. Ты получаешь и впитываешь то, зачем ты идешь. Есть такие примеры, когда мы заходим на вершину Казбека, и мой товарищ мне говорит: Валик, сними мне, пожалуйста, специальное видео. И он начинает своей девушке признаваться в любви, делать предложение на вершине Казбека. Офигеть. И она в этот же день прилетает Да в Казбеге, и они там через 1,5 месяца они поженились. Серьезно? Да, то есть бывают настолько Офигеть. непредсказуемые вещи, ну, которые, вот, знаешь, не придумаешь сценарий. Вот, и поэтому сказать, как жизнь меняет, как каждая гора меняет жизнь, ну, сложно сказать. Она каждому меняет свое. Кому-то дает понимание того, что нужно больше тренироваться. Кому-то дает понимание, что так, это как бы, наверное, по высоте мой предел, я хочу ходить пониже, но получать больше удовольствия. Кто-то, наоборот, зажигается на Эверест, кто-то зажигается на другие горы, кто-то понимает, что нужно сюда теперь приехать там с семьей или привезти сюда друзей. Ну, и это прекрасно, я считаю, потому что Да. ну, горы у каждого свои. И вот эта фраза «у каждого свой Эверест», она абсолютно правильная, потому что ну, важно получить удовольствие и какое-то самопознание во время восхождения. Ну и оно у каждого разное. Потому что можно просто за папины деньги купить красивую тачку, но быть, извиняюсь, человеком говном. Можно даже купить за папины деньги тачку, но напрячься в горах и понять настоящую жизнь, и оставаться таким в жизни, и в том числе там, и с противоположным полом. И мне кажется, это больше до сих пор ценится, потому что ну, не все в этой жизни меряется деньгами, я считаю. Да, то есть еще в горах это можно почувствовать, что деньги не самое главное в жизни, а именно главное, что ты есть вот тот, кем ты есть. Кем ты есть, вот и все. абсолютно, да. Ну, жизнь такая, как есть. И в горах это очень четко понятно. Потому что в горах, да, неважно, сколько у тебя там кэша в кармане. Вообще не важно, это абсолютно питает ты... сразу же. То есть цениться жизнь начинаешь, вообще вкус жизни да, появляется. вкус жизни, потому что сейчас он пресный, в городе все есть, ты пришел в магазин, купил все, что тебе надо, пошел на работу, заработал денег. Ну, понятно, не у всех, но, в общем-то, ситуация такая, что заработав денег, ты как бы можешь иметь все, кроме жизни. Получается вот такой парадокс. А в горах ты имеешь жизнь, и это настоящая жизнь. Сейчас понятие мужчина, оно стало какое-то размытое такое, да, то есть вот мужчина, он как-то много стереотипов навязывает, да, каким он должен быть. Слушай, когда в горах, в экспедиции появляется девушка, это просто прекрасно. Ну, вот тогда мужчины начинают быть настоящими мужчина-джентльменами. То есть, знаешь, там уже в палатку ты не залезешь, там, извиняюсь, с грязными носками. Вот, там, бреешься чаще, речь контролируешь. То есть восхождение, я говорю с девчулями, это моя такая как бы коронная фраза, это просто, ну, это небо и земля. Мужской коллектив и смешанный коллектив. Да. Вот. И это очень классно, я считаю. И тогда вот все грубые мужики, там, альпинисты, суровые становятся просто элегантными джентльменами, но в горах. И это очень круто. Настоящие люди еще себя ведут по-джентльменски. Ну, у вас сейчас вот на последней экспедиции была девушка, и вы тоже себя вели как джентльмены, или вы были как варвары? Я считаю, что да, мясо мы там с костей не жрали. Вот. Мы себя контролировали, это было прекрасно. Я считаю, что это правильно. И тогда вот мужчины становятся вообще просто супер мужчинами. Да. А когда, ну, может такой немножко скабрезный вопрос, когда горы стали приносить тебе деньги? Ну, вот как стали из хобби, может быть, твоим смыслом жизни или образом жизни? Ну, я никогда горы не рассматривал как смысл жизни. В то время, когда я начинал ими заниматься, это была, я повторюсь, детская мечта. И нам всегда хотелось, мы пришли в горы для того, чтобы соревноваться. Мы ходили больше маршрутов, чем другие.
Когда уже сформировалось наше какое-то альпинистское мастерство, мы стали участвовать в чемпионатах, и нам было важно любой ценой победить. Мы тренировались как сумасшедшие, каждый день, 2 раза в день. Наша задача была выиграть чемпионаты Украины, победить соперников в честном бою, когда еще это были крымские чемпионаты, чемпионаты в больших горах. И со временем мы попали в сборную Украины, тогда за это еще платили какие-то деньги, это была штатная сборная Украины. К сожалению, недолго она продержалась, сейчас такой опции нет. В какой-то момент я занялся ледолазанием, а ледолазание — это Кубки мира, чемпионаты мира, и это большой бюджет ледолазного сезона, съездить на все Кубки мира, чтобы показать хороший результат, который измерялся там не 1000 евро, и я понял, что мне нужно эти деньги где-то зарабатывать, и как-то постепенно меня 1 раз позвали в горы, 2 раз, и уже имея за плечами большой опыт восхождений, как-то там вся эта история мне пошла, я стал востребованной, ну я понял, что в принципе можно совмещать. Конечно, на какое-то время пришлось забыть про сложные восхождения для себя, потому что летом нужно было водить людей в горы, ну, тренироваться, соответственно, меньше, зарабатывать деньги для того, чтобы зимой ездить на эти соревнования. И в таком формате я прожил, ну, наверное, лет 5-7. Сейчас, так как мне уже 35 лет, соревнования уходят на 2-й план, хотя и в этом году еще получилось зажечь в Америке на Кубке мира, Я видел ворваться это в медали. Молодец, классно. Да. Я какое место это было? Там? 3-е место я занял. Бронза, да? Да, причем это за месяц до этого, и за месяц до этого я приехал из Чили, где провел месяц. Мы сходили 2 раза на Охас-дель-Саладо, это были успешные экспедиции. Вот. И сейчас горы, я понимаю, что просто другого в жизни я не особо умею, будем честны, ну да, будем, как говорить, откровенны с сами собой. Ну, я это больше делаю не для того, чтобы заработать денег, а для того, чтобы открыть людям мир безопасных гор и правильных. Потому что я смотрю, какой сейчас бардак творится на рынке, скажем так, гидовских услуг, особенно в Украине. Ну, у меня иногда встают волосы дыбом, я хожу там на Казбек, на Монблан, и очень часто я вижу, как это происходит у других ребят, и очень, ну, если уже мы затронули эту тему, то часто видишь просто в резюме гида 2 года или там 3 года совершал восхождение, 2 года работаю гидом. А на самом деле этот человек еще в прошлом году был клиентом на Казбек, допустим, а в этом году он уже гид на Казбек. Ну, и это повсеместно сейчас происходит. И сначала, конечно, я пытался там воспитывать люди, не ходите с такой веревкой, ходите с длинной, допустим, или ходите с короткой, в зависимости от маршрута. Ну, сейчас я просто избегаю подобных вещей и стараюсь просто держаться от этих людей подальше, чтобы, не дай бог, не попасть в какие-то спасательные работы. Ну, уже так, как бы стал, опять же, такой дзен поймал. Но в то же время я очень жесткий к своим группам. И у нас очень прекрасная команда гидов. У нас гиды чемпионы мира по горному туризму, 12-кратные чемпионы Украины по альпинизму, мастера спорта. Ну, потому что у меня очень жесткий кастинг в гиды. Никогда я не позволю, чтобы меня человек вел на гору какой-то не квалифицированный, потому что я знаю цену жизни и знаю, что можно даже на любой горе, на той же Говерле зимой можно встрять в какие-то приключения, ну и чтобы этого избежать, я стараюсь жестко это все вести. Результат такого подхода не заставил себя ждать, ну, скажем так, нескромно. Все взошли, мы провели экспедицию на отлично, и надеюсь, что мы продолжим проводить такие экспедиции. Ну, единственный в Украине, кто будет это делать и делать это качественно. Ну, поэтому приглашаю тебя, я думаю, когда-нибудь я просто сходим. не знаю, кто у нас еще делает такие экспедиции, если честно. Никто. Ну, реально никто. Никто не вот делает. Реально никто. Ну, в таком объеме, с таким качеством. А вообще, ты вот счастливый человек? В горах сложно, тяжело. И если бы я умел там программировать, нажимать на клавиши, я бы сидел в офисе, держал бы, как говорят, задницу в тепле. Но хотя я понимаю, что это неправда. Я бы не смог долго это делать. Потому что все-таки горы — это настоящая жизнь. Я могу путешествовать, могу смотреть мир, могу узнавать что-то новое. И, конечно, когда мне очень больно, иногда я приезжаю с какой-то экспедиции,
вижу человека раз в году, мы встречаемся, а я смотрю, что за год человек не изменился, не расширил кругозор свой ни на сантиметр. Ну, это, конечно, иногда печально смотреть. И я это понимаю, я прекрасно рад, прекрасно понимаю, и я рад тому, что я могу это делать. Пока я это могу делать, я, наверное, хочу это делать. Угу. То есть, резюмируя, ты счастливый, потому что у тебя есть горы, и ты можешь это делать. Ну, я нахожусь в своей в наверное, в какой-то мере я признан в этой нише, я добился каких-то успехов, можно сказать. Это, можно сказать, точно ты добился, это факт. И, наверное, ну, меня это удовлетворяет. Конечно, все мы понимаем, что выйти из зоны комфорта сложно. Поэтому, конечно, мне сейчас сложно все это бросить и пойти там учиться на дизайнера, на курсы, допустим. Конечно, но я этого не сделаю. Будь тем, кем ты есть. Ну, опять же, я не зарекаюсь. Понял. Вот ты уже не первый раз употребляешь слово пробки в горах. То есть я видел этот кадр, который облетел вообще, этот Project Impossible, по-моему, да, его сделал. Ну, там, это действительно было так на самом деле? Почему люди так погибали? Просто 11 человек погибло. Почему? Ну, тема достаточно уже избита. Каждые корреспонденты по приезду спрашивают за эти пробки. Я отвечаю, во-первых, ну, лично я их не видел, но я не думаю, что это фейк. Потому что со стороны Непала это все очень возможно. Много людей со стороны Непала в этом году было. Мы ходим со стороны Китая, в 3 раза меньше людей. Даже несмотря на то, что в этом году всего лишь 2 дня было хорошей погоды, и все взошли за 2 дня практически, мы не постояли в пробках. Тут главное думать головой, главное выбрать правильную стратегию, и можно постараться этого избежать. Может быть, где-то подождать, может где-то выйти вперед, может потерпеть, выйти на день позже. Ну, конечно, для Эвереста вот такие пробки, они немыслимые. Ну, в формате того, что люди идут туда не постоять в очереди за 50 метров до горы, а идут там удовлетворить свои амбиции, там, идут там, просто из-за того, что из-за любви к горам. Поэтому именно количество погибших людей просто говорит о комплексном факторе. Первое, что преподносят Эверест как просто развлечение за деньги, это не так. Человек должен быть готов к большим запредельным нагрузкам и длительным. То есть не нужно туда идти не спортивным людям, не нужно туда идти людям в возрасте, с больным сердцем и так далее. Следующее говорит о недобросовестности компаний, которые берут этих людей, которым важно, получается, чтобы только взять деньги, и гарантии они не дают, на что зайдут на Эверест. А когда ко мне, допустим, придет человек в возрасте 60 лет и скажет, я в горы никогда не ходил и сразу хочу на Эверест, вот как бы куча бабла, ну, я, скорее всего, не возьму. Ну, не скорее всего, я не возьму. Найду 100 причин, чтобы отказать, чтобы не брать там грех на душу. А если посмотреть статистику людей, которые погибли в этом году, то это большинство людей за 50, непрофессиональных альпинистов, которым просто не хватило сил, они не рассчитали, отстояли какое-то длительное время в пробке, у них или закончился кислород, или закончились силы, и закончилось это трагически. И ну, когда мы идем на любую гору, в том числе и на Эверест, несмотря на то, сколько мы потратили времени и денег, нужно всегда понимать, что лучше вернуться, чем не вернуться. Потому что, вернувшись, есть шанс на гору там, через год, через 2, через 3 вернуться еще раз и пожить. Пожить жизнь, она у нас одна, чем пойти там, даже Эверест и умереть. Но это не стоит того. Да. Ну, я тоже слышу, что там индусы были, да, и индусы считаются самые слабые альпинисты, почему-то они часто гибнут на горах. Потому что они вегетарианцы, наверное, поэтому, ну, я не знаю почему. То есть, вот именно индусы. Они технически слабые, да, физически слабые, и надо стараться просто держаться от них подальше. Насыпать камешков на голову. А вот скажи, вот ты сказал рассчитать силы. Как можно рассчитать силы? Как понять, вот сколько сил рассчитать? Как это как-то измеряется вообще сила, как рассчитать? Ну, смотри, тут как бы все достаточно интуитивно, и в принципе, когда я иду с людьми в горы, я за первые несколько дней, ну, если это где-то невысокие горы, я оцениваю физические возможности и сразу, ну, с очень большой вероятностью я знаю, что этому человеку можно идти в стандартном режиме, нужно идти помедленнее, или сразу как бы он не взойдет. То есть
Мы иногда даже, если большая группа с другими гидами, сразу понимаем, так, ну вот, допустим, там, этот Вася там не сходит, или этот Дима, он с большой вероятностью не дойдет, нужно быть готовым уводить этого человека вниз. И, в принципе, всегда это оправдывается, поэтому мы всегда стараемся подобрать правильный темп, там, правильную раскладку по дням, акклиматизацию. Если ты пока этому еще не научился, ну, наверное, там, не сильно много в горы ходил, ну, тогда есть смысл ходить в горы с гидом, который возьмет эту историю на контроль. Потому что в горах, да, когда у тебя не лучшее самочувствие, ты иногда можешь потерять контроль и выработаться таким образом, что уже там сил на спуск может не хватить. Ну да, обычно на спуске А все гид, там. гид, в принципе, контролит эти все вещи, ну, должен контролить. Если хороший гид, он должен контролировать. И если уже как бы видно, что приближаемся к черте, ну, он должен сам сказать, ну, наверное, хватит. То есть Да, потому лучше что там вернуться, да, чем. У Лучше человека 100 бывает раз всё, вернуться, я чем лучше не там вернуться. догребу, доползу, дошкребусь как-то. Особенно Да. на больших каких-то проектах, на высоких горах, ну, нужно знать свою точку возврата. А есть объективные показатели, такие как пульс, там, восстанавливаемость. Я всегда эти вещи контролирую ну, то есть, и основываюсь на их показаниях в том числе. Да, вот, кстати, расскажи про эти показатели. Это какой-то там, у тебя есть чек-лист, там, проверить давление, там, как у него глаза, там, ну, вот как какой-то есть список, да, наверное? Ну, он из-за того, что я хожу разные горы, как технические, так и высокие, он достаточно разный, все зависит от конкретного человека, потому что у каждого человека нужно контролировать разные вещи. Иногда просто там заглянуть в глаза, и понятно, что человек еще может работать и работать. А иногда человек выглядит хорошо, но не идет. То есть здесь уже мы там надо посмотреть пульс, там, кислород в крови посмотреть и решить, что может каких-то там помочь там витаминками или какими-нибудь там сердечными средствами, и можно продолжить, или порекомендовать идти вниз. То есть это все строго индивидуально. Ну, нет шаблонов в горах, потому что все люди разные, все горы разные, все нагрузки разные, процесс акклиматизации у каждого свой. И вот здесь именно только опытом можно взять и проконтролировать Да, я эту понял. ситуацию. То есть какой-то там конкретной методички, как это там понять, что человек все неадекват, его лучше сворачивать с маршрута, нет такой, да, прям. Ну, может быть, есть какая-то. Не, прям... есть вещи, которые сразу показывают то, что нужно человека возвращать. Если начинают, допустим, под глазами появляться синие пятна, это означает, что у человека сердечная недостаточность. Или у человека начинается мощнейшая раскоординация, ну, то есть это один из признаков тоже горной болезни. Это надо сразу вниз, без вариантов. Мы разворачивали людей, ну, скажем так, с высоких гор, дорогостоящих. Но, в принципе, потом эти люди всегда благодарили, потому что понимали, они уже ситуацию очень мало контролировали и не понимали. И только опытный глаз гида может, в принципе, решить ситуацию в пользу благополучного исхода. Видео известное твое, когда записывал, ты сказал, что спасибо нашим фармацевтам, что они там нас подняли таблеточками. Что за таблеточки у вас такие волшебные там были? Абсолютно. На самом деле мы просто все переболели крепко и все пропили по курсу антибиотиков, но у каждого были разные проявления болезни, разные симптомы. И ребята, которые были на связи, там тоже врачи, которые ходят в горы, очень помогали. Я там говорю, ребята, там, тот-то заболевает, начинает кашлять, что делать? Мне сразу же 20 вопросов. Там сопли есть, температура есть, кашель грудной или поверхностный, сухой, а как самочувствие? Ну, то есть ребята постарались подойти к вопросу очень серьезно. И в итоге мы практически все в этом году пропили на Эвересте по курсу антибиотиков, потому что воздух очень сухой, холодный, и горло заболевает практически мгновенно. Вот. Что касается какой-то фармакологической поддержки, мы все пили витамины стандартно. Я больше абсолютно никаких препаратов не принимал. И с 7000 уже на штурме я всем давал аспирин кардио для того, чтобы разжижать кровь. Больше там, что пили ребята. Глюкозка какая-нибудь, да, там что-то такое, сахар. Вот сахар, там сладкий чай, Да. это Горячий равносильные вещи, да.
Что касается каких-то фармакологических средств, ну, ребята могут попить там аминокислоты во время подготовки, там, во время уже восхождения экспедиции. Ну, я считаю, что это дополнительная нагрузка просто на печень, которая и так там тяжело на высоте 5000 То есть справляться. в базовом со лагере своей функцией. восстанавливали, да, получается? Да, мы восстанавливались, но на самом деле в это базе. восстановление было такое Условно, условное. да. Да. А Поэтому- диамоксу там не принимали такое? Ну, я не любитель именно вот даймокса, там, диакарба для профилактики. У меня для этого свои мысли, я читал много учебников. Для профилактики такие мощные средства я не даю. Не нужно, да? Вот. Есть ребята, которые употребляют мельдоний. Я принципиально не употребляю, потому что он уже 2 или 3 года стал допингом. В допинг-листе я выступаю на соревнованиях, мне его просто нельзя употреблять. Ты Я найдешь его, его да. на соревнованиях. Раньше, когда он не был допингом, прекрасное средство, если тебе, допустим, не сдавать допинг-контроль в ближайшее время на каком-то чемпионате мира, ну, я считаю, он очень хорошо восстанавливает сердце, восстанавливает миокард, и во время тренировочного процесса, и на восхождении, то есть здесь вопросов нет. Уже кто Мельдоний, да? на что способен. Ну, в горах сейчас, ну, я себя чувствую так достаточно хорошо, и кроме витаминок, потому что мы пьем воду, талую воду из снега, где нет ни минералов, ни микроэлементов. Я просто пью мультивитамины, витамин С, купленный в Европе, и мне пока хватает. То есть банально витамин С. Что вот еще самое важное для успешного восхождения в горах, вот как ты думаешь, кроме погоды? Ну, я думаю, это в первую очередь физическая кондиция человека. Это очень важно. И подчас в каждой группе бывает один сильный, один слабый, и разница очень ощутима. Если человек готов, он идет и с большой вероятностью кайфует. А кто-то идет и страдает на одной и той же тропе. Поэтому, ребята, кто идет в горы, тренируйтесь, не жалейте силы времени, и это вам воздастся в горах. И, ну что еще? Важна мотивация, опять же. Когда гора длинная, сложная, важно понимать, что ты здесь делаешь. И, как сказал один мой очень хороший знакомый, нужно просто идти, когда тяжело, и повторять мантру. Я здесь, потому что я сам этого захотел. Вот. Другого объяснения быть не может. Да, кто-то молится. То есть за руку тебя никто в горы не привел, поэтому ты на маршруте, потому что ты сам этого захотел. И это, наверное, полностью отображает вообще суть происходящего сразу в твоей голове. Да. Вот когда мы разговаривали с тобой, разобраться в себе, и ты сам это захотел. И ты захотел не валяться на пляже, ты захотел не провести в пивном баре эту неделю, а захотел переехать в горы. Ну, ты сам этого захотел. Да, Поэтому твой выбор. это поэтому. самое главное, я считаю. Ну, я слышал, ты уже объявил как бы набор в 2020 Эверест. Что касается Эвереста, да, я не буду скрывать, есть уже люди, которые интересуются достаточно активно. И я думаю, что если все будет хорошо, то эта экспедиция состоится. И я надеюсь, это будет очень круто, потому что это ребята из разных городов Украины. И если собрать такую команду и взойти на Эверест, это будет очень круто. Очень классно, очень форматно для популяризации альпинизма в целом. Не только Эвереста, а вот для популяризации гор вообще в сознании Украины. Потому что я считаю, что восхождение Ирины Галай и Татьяны Яловчак на Эверест, особенно в соревновательном режиме, в 2016 году подогрело интерес к горам, Сумасшедший, просто сумасшедший. То есть люди, Галай которые, вообще которые такая. даже не знали, они стали интересоваться, не обязательно Эверестом, а какими-то треками, ездить. Ну, слушай, ну куда-то. там фильм они сняли какой крутой. Может, они еще фильмом этим тоже как бы разогрели, знаешь? То есть Конечно, это становится доступнее, и это хорошо. тренд такой стал прям, побывать на Эвересте, это стало мечтой у многих. То есть, ну, Это во-первых, очень, это очень и, крутой тренд. и да. денежки это стоит нормально. Кстати, вот хотелось вас спросить, если не коммерческая тайна, сколько вот для украинцев стоит восхождение на Эверест? Всех это цены очень разные, просто, ну, примерно там плюс-минус, минимум, максимум. В этом году это стоило 55 тысяч долларов. 55 тысяч. Да, то есть сюда, ну, что входит, что не входит, мы скоро выложим рекламу на сайте, и можно будет интересоваться и смотреть, кто хочет. Писать лично сразу мне в личку, там, ни менеджерам, никому, потому что такие вопросы, ну, обсуждать понятно, надо да. со мной, потому что я знаю много нюансов, а экспедиция на Эверест — это экспедиция, которая состоит из множества пазлов,
ну, как бы выдернув один, ну, можно не достичь желаемого результата. Понял. Поэтому надеюсь, что все состоится. Кто хочет на Эверест, welcome. Будем общаться и пробовать. Окей. Что можно сделать прямо сейчас, вот в течение 48 часов, чтобы улучшить свой скилл и повысить шансы на восхождение, ну, может быть, там 6, 7, 8 тысяч? Есть какой-то такой? Очень правильно по этому поводу сказал. Его зовут Сергей Шнуров. Поэтому он сказал, что очень быстро можно получить только... Вот. А подготовка в горы, ну, как бы там ни было печально, это достаточно длительный, монотонный процесс, иногда утомительный. Ты можешь за 48 часов определиться с целью и купить билеты. У меня есть для тебя подарок. С тобой общий друг Татьяна Самойлова узнала, что я иду на встречу с тобой, да, и сказала, чтобы я тебе передал от Алантура подарок. Вот. Это Sea2 Summit полотенце. Круто, круто, спасибо. Я кайфую на самом деле от Sea2 Summit, потому что у меня есть такая подушка. Я летаю в самолетах, у меня иногда болит шея, крутая штука. И вот такого же цвета, поэтому спасибо большое, очень приятно, будем пользоваться. Да, поэтому с нами был Валентин Сипавин, трехкратный восходитель на Эверест, вице-чемпион мира по ледолазанию. Спасибо большое, что позвал, было очень прикольно, да. Я очень благодарен. Мы были зимой в Чили, восходили на Охас-дель-Саладо, на самый высокий вулкан в мире. И так получилось один момент, мы ехали из Копиапо вдвоем на машине ночью, возвращались, отвозили ее мужа в город. И едем, уже там, как бы там Катя подзасыпает, я веду машину, чтобы не заснуть, ночь. И тут через все небо пролетает комета красивейшая. Ух ты. Ну вот не падающая звезда, а комета. Да. И Катя такая, смотри, комета. А я сразу ей в ответ, Катя, загадывай желание. И сам загадываю желание зайти в этом году на Эверест и спуститься. И потом, как оказалось, уже после горы Катя мне сказала, что загадала то же самое. То есть вот просто, знаешь, ну вот не придумать эту историю, да. И комета была красивейшая, я таких в жизни не видел, причем она так именно пролетела и ну, как бы сгорела в воздухе. Ну, то есть очень круто было. Красивая история, да, мистическая. И результат классный, главное. Да, поэтому, не знаю, там это можно назвать, там мы себя запрограммировали, еще что-то, но ну, вы вот так тогда получилось. Запланирована у вас была поездка, или вы только готовились? Нет, абсолютно. Вообще не запланировано было, да? То есть вы загадали, сначала появилось желание, а потом уже все остальное? Да. И оно материализовалось именно в такую экспедицию, и это было очень круто. И я, наверное, это никогда не забуду. Ну, потому что, как я уже сказал, я в такие фишечки как бы, ну, не особо верю, но тут отступать некуда. Сложно, просто факт есть факт. Вершина есть, гора есть. Да. То есть, ну, то есть важно просто захотеть, я считаю. То есть мораль, загадывайте желание, мечтайте, и все получится. Даже Эверест может прийти к вам, если у вас сильное желание. Именно вот так, да. Поэтому вот реальный пример. Все возможно в этой жизни, абсолютно. И те, кто верят в эти все истории, и те, кто не верит, но они есть и происходят с нами. Поэтому я еще раз от души благодарю, что ты согласился на это интервью. Очень крутое, очень насыщенное получилось, эмоциональное, много информации полезной. Я думаю, всем будет интересно это посмотреть. И кто-то что-то услышит свое, призыв какой-то, возможно, что нужно идти там, пора идти в горы, развиваться, расти. И... Спасибо, что позвал. Ну и в ответочку я хочу подарить тебе... О, нам подарки дарят. Тоже, да, наш фирменный бафчик Альпомания. Это тот самый баф Альпомания. Да, я слышал, что тебе нравится его дизайн, пожалуйста. Да, мне реально нравится. Я думаю, настоящий баф от Валентина Сипавина. Лайков будет больше, когда ты будешь в нем. Ну, все, понял. И пусть он дает тебе там плюс 1000 к силе, 2000 к выносливости. Давай померю его сразу. Давай. Чтобы у нас потом был такой кадр, как я одеваю баф от Валентина Сипавина. О, он еще какой-то технический, там специально сшитый из специальной нитки серебряной. Это чтобы не потеть. Чтобы не потеть, да, и не вонять. И не пачкаться. То есть, ну, видно? Примерно как-то так, да. Ну, короче, разберешься. Я думаю, разберешься, да. Вот так, ребята.
Всем спасибо, кто нас смотрел. Всем лайки, комментарии, колокольчик. И Спасибо, что позвал. спасибо, что... Давай, да. Давай. Увидимся в горах. Увидимся в горах обязательно. И с вами тоже, я думаю, вот тоже увидимся.